Вы знаете, мой друг, бывает, как сегодня, до странности легко строка целует лист, трепещет в клетке рук, как птичка вечер поздний, и мысли далеко, а разум странно чист. Я вам пишу письмо, зачем мне повод лишний? Перо бежит само извивами строки, а дома по весне цветет шальная вишня, роняя, будь то слезы, лепестки. Цветущих вишен обманный рай, воспоминаниям сказать прощай я не сумел, скомкал слова, сердце усталый век. Их возвращенья не запретить, память, как пряха, сучила нить. Лица, слова, дрогнутые два, окна закрытых век. Поймете ли меня? Решитель удивится, мне право все равно, я нынче свой двойник, но вы тоску кляня способны хоть напиться, а я уже давно от этого отвык, что холод, что жара, от вас вестей не слышно, шпионы нагло врут, не зная ничего, а в комнатах с утра до ночи пахнет вишней. Надолго ли, спросить бы у кого? Цветущих вишен густая тень, неразличимы и ночь, и день. Я не сказал все, что хотел, кончен запас чернил. Следом за вами лететь вперед, время жестоко, но хоть не врет. Короток век мелочных дел и человечьих сил.